Всем привет! И с вами снова Король. Сейчас я покажу, как делается камин, диван и ловушку. Для камина понадобится камень. Любые блоки. 2 жиги. Раздатчики. И липкий поршень. Надо выкопаем яму в 1 блок в 4 разъема. Вот так вот. Тут можно для красоты обделать. Так, делаем вот так вот. Сюда ставим липкий поршень. Сюда выбрасыватель. Вот так сделаем. Вот так выбрасыватели. Выбрасыватели заполняем жигами. Там понадобится еще нам понадобится красный факел и красная пыль. И лед. Это бак. Проводим красную пыль. Сюда ставим лед. Опа, быстро сюда факел. Опа, ломаем лед, чтобы он не растаял. Адский кирпич. Вот он, адский кирпич. Ставим сюда адский кирпич. Сюда рычаг. Я призабыл, уже давно делал камин. Одно нажатие рычага, и камин включается. Вы можете также приделать что-нибудь к нему. Так лучше для красоты вот тут вот обделать, чтобы не видно было проводку. И мы идем дальше. Приступаем к дивану. Можно сделать диван из любых плит. Из булыжник, но я сделаю из адских плит. Мне нравятся адские плиты. Кирпич тоже можно любую сделать. Не обязательно кирпич брать. Сюда ставим плиты. И вот такой диванчик. Можно сюда еще поставить рамки. И вот так у нас получится. Вот так вот. Можно сделать так. Так, как хочешь. Но я люблю делать вот так вот. И ловушка. Лучше сделать ее подальше. Копаем яму в 2 куба. Ставим. Нужен динамит, земля и каменная плита. Берем сначала каменную плиту. Потом землю. Но не обязательно, можно и кирпичом заставить. Так, динамит у нас тут. Ставим динамит. Можно его заправить порохом. Взрыв будет лучше. Нажимаем на кнопку. И как видите, бум! И вот такой у нас замечательный взрыв получается.
Всем спасибо за просмотр. С вами был Король. И пока!